Я привез в Таиланд детей, чтобы они год поучились в International School. Может быть, английский как-то начали на слух воспринимать. Языковой барьер сломали. Мои отучились в школе под названием Винфилд. И я понял, что сложно детям давать образование, когда ты сам не обладаешь образованием. Потому что я только через пару недель понял, что наша школа называется «Ветер в поле». Охереть, какое не самое лучшее название для учебного заведения. Это как больничку назвать 50 на 50. 50-50. Пойдете в такое? Не думаю.